Сергей Михайлович, заканчиваем. Камин, может, хотите взглянуть? Если ты мне, Церетели, такой же камин сделал, как в ванной, я тебя в ванне не утопил, я тебя в камине точно сожгу. Понял меня? Не прогрелся еще? Ну вот и все. Карачун тебе, Церетели. Так вот, что бывает, когда неправильно эксплуатируешь камин. А дополнительно к этому запахи, порча отделки и вообще просто неприятное настроение. Так давайте разберемся, как правильно топить камин. Камин – это большой пылесос, и он вытягивает из дома огромное количество кислорода. Поэтому, прежде чем начать растапливать камин, вы должны убедиться, что в помещение поступает должное количество свежего воздуха. Это может быть либо приоткрытое окно, либо в момент строительства и проектирования камина мы заложили магистраль притока воздуха к этой топке. Очень важно, какие используются дрова. Дрова должны быть сухие и обязательно лиственной породы деревьев. Хвою мы не рекомендуем использовать, потому что там присутствуют смоляные карманы, которые будут взрываться, будут дымить, и все это будет осаждаться на вашем дымоходе. После того, как мы обеспечили приток свежего воздуха в помещение, мы должны открыть все заслонки. Первая заслонка на дымоходе, положение открыто. Заслонка на каминной топке, положение открыто. Открываем дверку и убеждаемся в отсутствии обратной тяги. Обратная тяга – это опускание холодного воздуха в помещение. У нас должен воздух поступать именно в топку и в дымоход. Для правильной растопки камина немаловажно, как мы уложим дрова. Для этого мы используем верхний рожек. Это крупные дрова укладываются снизу, потом идут более мелкие дрова, и сверху лежит у нас щепа. Напомню, мы используем верхний рожек. Для чего это нужно? Дело в том, что когда процесс горения происходит сверху, основная энергия тратится на прогрев дымохода. Когда мы разжигаем снизу, энергия тратится на нагрев дров, и на прогрев дымохода ее не хватает. Как правило, дрова начинают дымить, и из-за того, что дымоход холодный, весь дым поступает в помещение. В этом случае у нас вся энергия тратится на дымоход, и пламя будет сейчас плавно опускаться, и дрова начнут полностью все гореть. Никакого задымления, мы видим, что это открытое стекло, никаких проблем. После того, как огонь в камине разгорелся, нам необходимо регулировать интенсивность горения пламени. Для этого у вас есть в нижней части топки заслонка. Плавными движениями мы должны добиться красивого плавного огня. Друзья, если у вас еще остались вопросы или вы не знаете, какой камин выбрать, обязательно приезжайте к нам в гости. Мы сделаем все, чтобы воплотить вашу мечту в реальность. Мастерская каминов Овден работает для вас.